сегодня я снимаю видео. Ко мне скоро присоединится моя подруга. И сегодня я сниму снова сказочный лес. Вот какая-то собачка бегает. Какая-то, если вы ее увидели. Конечно, я хочу, чтобы вам было хорошо и все было классно. Так что давайте начинать. Сейчас вы не знаете, где я нахожусь. Я нахожусь в каком-то домике. Так вы догадаетесь, в каком? Конечно же, в избушке. Посмотрим в окно, что там сейчас происходит. Какой-то мальчик набирается. Мама, смотри, Джесс уже на гонке. Джесс, ладно, дай Мальчик. Ну и вот, давайте посмотрим. Я спускаюсь, выхожу из избушки. Так что идем. Вот Баба Яга. Посмотрим на Бабу Ягу. На эту бабушку Ягушку. Ну вот бабушка Яга. Вам было видно, надеюсь. Так что продолжаем. Ух. Так, это дуб. Золотая цепь над дубитом. Время кот ученый сидит. Это приплющили. Ладно, смотрим дальше. Идем дальше. Так, смотрим. Ну и вот. Дедушка. Гриб-боровик. Его плохо видно. Вот так покажу. Видно? Что, видно? Пошли, пойдем дальше. Что? У нас уже 1 лайк, мама сказала. Смотрите, вот моя подруга Лиза пришла. Здравствуйте! Сегодня мы вам расскажем о лесе. Это Мишка, но на ее плечах сидит Маша. Вот Мишка, мистер Мишка и Машка. Блин, Машу я не могу показать. Как ее показать там? Вот Маша, привет. Если ее так было видно, пойдем дальше. Ну она еще раз снимает, сейчас еще раз Смотрим. Вот какой-то дедушка, я не знаю, как его зовут. Это, кажется, из какого-то мультика. Я не помню, из какого. В каком классе? Вот. Первый класс. Смотрим. Теперь идем дальше. Смотрим. Это бабушка. Это сказка о рыбаке и рыбке. Я уже залезла бабушке в корыто. Вот бабуся. Бабушка. Привет! Отойди, Лиза. Отойди, вот дедушка. Лиза, отойди, бантами своего дедушку загораживаешь. И тут еще есть лавки. Вот, лавочки. А нет, ты отойди и всем покажи, что здесь написано. Круто.